Вот. Очень неплохо. Зеленые еще листья все эти самые. Вот. Так что погода именно подсказывает, что надо ехать и снимать. Приехали в сосновый лес под Харьковом. Сейчас посмотрим на предмет грибов. Конечно, под Харьковом просто перерыто все, поэтому на предмет грибов, конечно, это я сказал опрометчиво, потому что вот мы видим, и под каждым деревом просто прокопано, выкопано. Там дальше река протекает. Грибов не видно, зато места очень красивые просто. Погода шикарная, и походить, посмотреть, подышать по сосновому лесу, наверное, каждый бы хотел. Да. Нет и признаков в лесу. Никаких признаков тут даже не рылось никто, но признаков грибов нет. Ну, места красивые, конечно. Да, говори. Грибов нету. Нашла? Надо посмотреть. Большой лес. Довольно красивый. Вот. Бурелом. Видно, ветром поворачивало. О, ну, вот. Все-таки очень мало грибов. Сейчас. О, какой красавец. Вот. Хороший. Масленочек. Какие овраги глубокие. Лисью нору? Вон песка сколько выгребла, видишь? Это разве лиса? Ну или енотовидная собака, или барсук, или лиса. Енот. Ну, енотов тут я не видел в наших лесах. Ага. А ты вот барсуков видел? Ну, не барсуков, а этих енотовидных собак. Да, но грибов не видно. Овраги хорошие. Вот. Я думаю, или свинушки, потому что трубчатый гименофор. Сосновая рядовка. Сосновая рядовка. Съедобный. Меня знает. Вот такие грибы. Внешне они, конечно, очень похожи на маслята, но с пластинчатым гименофором. Вот. Кто знает, вот, подскажите, что это за грибы, съедобные они или нет. Если кто знает,